Приветствую вас, мои дорогие подписчики и все, которые смотрят мой канал. Вот настал момент, хочу заснять небольшое видео и попрошу людям, которые занимаются ремонтом машин, особенно BMW, помочь мне вот с такой проблемой. У меня пятерка 520 ИИ, год 1995 год, движок 2 литра бензина, М50. Заводится она с полоборота, работает стабильно, ничего не играет, не прыгает, не обороты, все нормально. Она сейчас просто перешла на газ. Выключаем газ. Вот как видите, немного слышны гидрокомпенсаторы, и здесь еще какой-то стук чувствуется и слышно. А так заводится с полоборота, работает нормально, тяга нормально. Только вот этот стук всегда слышен. Проблема начался вот так. Пропала тяга, и на бензине, на газ, без разницы, она тупела очень сильно. Ну, потихоньку разбирал, нашел, что у меня зажигание перепрыгнул на один зуб вперед. Короче, выставил зажигание обратно, как должно быть, поменял гидронатяжители. Да, натяжитель, который идет на большую цепь. Там успокоители, все нормально. И решил поменять цепь верхнюю, ту маленькую, которая между распредвалами. Поменял гидронатяжитель тот и успокоитель. И поскольку я понял, у меня еще ванус уже был наготове. Решил поменять ремкомплект на ванусе. Взял, поменял, и после того, как все это делал, у меня вот появился вот такой стук. Не знаю, мое предположение, что это может так стучать верхний гидронатяжитель. Но надеюсь на вашу помощь. В чем может быть причина и что в ней копать? То, что слышны гидрокомпенсаторы, это я знаю. Это ее как маленькая проблема. Но вот то, что слышно под этой крышкой клапанов в регионе вануса, вот это меня беспокоит. Если кто-то знает и встречался с такой проблемой, напишите мне, пожалуйста. Заранее вам спасибо и всем до свидания.